Всем привет! А сегодня мы с вами будем готовить очень нежный и ароматный тыквенный пирог. В первую очередь следует отварить тыкву. Для теста смешать яйцо с 2 видами муки, добавить соль, подсластитель по вкусу и сливочное масло. Перемешать и замесить мягкое эластичное тесто. Пробить тыкву с помощью погружного блендера до однородной массы. Добавить мягкий творог, подсластитель по вкусу, 1 яйцо и кукурузный крахмал. Все перемешать, раскатать тесто и выложить в форму. Заполнить начинкой и отправить в духовку до готовности.